Добрый день, меня зовут Сергей Санхядов. Половину успеха в вопросе освоения языка дает эффективная мотивация. Для того, чтобы лучше понять, что она из себя представляет, предлагаю пойти от противного. То есть начать с того, как выглядит неэффективная мотивация. Для наглядности возьмем пример единственного человека, которому знание бурятского языка предписывает закон. Напомню, что в соответствии с Конституцией Республики Бурятия ее глава должен знать государственные языки. Ими, в свою очередь, являются бурятский и русский. Поэтому, когда Алексей Цыденов прибыл к нам в республику, одним из первых вопросов, которые ему задали журналисты, был такой: в какие сроки вы собираетесь выучить бурятский язык? На что он ответил: мне жена поставила сроки, сказала, стыдно забыть родной язык, буду учить. Вот это и есть наглядный пример неэффективной мотивации, которая основана на стремлении удовлетворить требования окружающих. С таким подходом лучше даже не браться за освоение бурятского языка, результата все равно не будет. В этом сегодня легко убедиться не только на примере главы нашей республики. Для этого достаточно просто оглянуться вокруг. У меня, например, есть несколько знакомых, которые не раз говорили, что собираются выучить бурятский язык. В качестве основного побуждающего мотива они приводили примеры жизненных ситуаций, в которых им было стыдно за незнание родного языка. Но факт состоит в том, что ни один из них так всерьез и не взялся за освоение бурятского языка. Дело в том, что для этого нужна совершенно иная мотивация, которую я называю эффективной. Она исходит изнутри самого человека и сопровождается словами «хочу», «желаю», а не «стыдно» или «должен». При таком подходе освоение языка превращается в процесс удовлетворения собственного желания, что по определению приносит положительные эмоции, то есть хорошее настроение. В свою очередь, что такое хорошее настроение? Это наличие свободной дополнительной энергии. В нашем случае она направляется на освоение языка. Чем больше своей энергии человек направляет на любое дело, тем быстрее и эффективнее оно реализуется. Вот и весь секрет, почему язык гораздо легче осваивается в хорошем настроении. Кстати, выделение дополнительной энергии можно инициировать и на физическом уровне. Так, для тех, кто осваивает язык, полезно заучивать наизусть связанные тексты. Для того, чтобы это проходило быстрее, достаточно одновременно находиться в движении. К примеру, просто расхаживать по комнате. Выделяемая во время ходьбы энергия будет способствовать более быстрому заучиванию. Рекомендую проверить это на себе. Почему, оказавшись в языковой среде, человек очень быстро осваивает язык? Дело в том, что в условиях языковой среды, конечно, там очень много факторов складывается, но одним из них как раз и является то, что в условиях языковой среды человек воспринимает речь и говорит сам в реальных жизненных ситуациях. А любая жизненная ситуация требует выхода дополнительной энергии. Так, язык и осваивается гораздо быстрее по сравнению, например, с обычной зубрежкой. Кроме того, эффективности освоения языка способствует понимание того, что он из себя представляет. Язык – это не просто способ коммуникации между людьми. Это инструмент выражения уникального мировоззрения народа, носитель его культуры. Так что, возвращаясь к нашему примеру, если бы 4 года назад Алексей Цыденов сказал «я хочу приобщиться к культуре, философии и мировоззрению бурятского народа», то уже сегодня мы бы имели главу, разговаривающего на бурятском языке. Хундатунухот туру бурят хлы дурты арузы илда.